Стикаючись у світі шоу-бізнесу з таким явищем, як хейтерство, або просто ненависть, ти повинен знати, як себе захистити: браслети, амулети, декольте, хрест або крейда навколо тебе. Коріння лапки, зайчі лапки. ножки. Зайчі лапки, це у балернов в іншому місці. Це трошки інший обіріг. Але тим не менше, Поліна, ну погодься, раніше ж як було? червона ниточка. От, вона вот вона у тебе і досі є, є. Є булапка. Да. Є такий я метод, збираюся. як дулю в кармані, дулю в кишені. Весь час тримаєш дулю в кишені. По-перше, ну, виглядає все солідніше, а по-друге, ти налаштований правильно. І самый класний метод, який мені передав мій викладач зі синічної мови, Барніч Михайло Михайлович, він сказав, перед виходом на сцену. Реклама була. Да, ти виходиш і дивишся. В глядачеви и его так посылаешь его да ну тут то, то чтобы створить свою территорию. ой вот почти так же я сделала между прочим на презентации украшения Татьяны Митус где узнала у девушек популярных известных знаменитых богатых как они защищают свое вот вот поле обитания от хейтеров. они даже такого слова не знают да у людей успешных, богатых и знаменитых наверняка есть много завистников. Как уберечься от этих черных, негативных мыслей, мы узнаем у них же прямо сейчас. Пошли. Кто для вас люди-хейтеры? Много ли в вашем окружении таких? Sorry, я не почула. Люди кто? Люди-хейтеры. Ты не можешь быть идеальным для каждого. А, навіть супер, когда тебя критикуют, або заздрят, або там захоплюються. Ну це абсолютний нормал для людини більш-менш публічної. Ваше отношение к хейтерам? К кем? К хейтерам. К людям, которые недолюбливают, скажем так, ваш успех. Ой, ну вы знаете, мое отношение какое? Ну, не всех можно любить, правильно. Так что если меня не любят, пусть они других любят, тоже радуют. Как ты относишься к хейтерам? Я не знаю таких людей. Мне кажется, что меня они не ненавидят. Если пишут, значит есть о ком писать. Мне кажется, что не обращать внимания. Повод человек найдет, если он захочет его найти. Поэтому всем не угодишь. Кто люди для вас хейтеры? Как вы к ним относитесь? А кто такие хейтеры? Ну, как бы вы их охарактеризовали? Э, ну, это люди, которых я не знаю. Ну, смотрите, вы э, девушка видная. Есть у вас э, люди, скажем, которые к вам относятся позитивно, а кто-то завидует. Кто шляпкам, а кто, собственно, количество мероприятий. Mm -hmm. И что то да, где-то Да, это где хейтеры. Да, это хейтер. А, вот. Недавно мы выучили новое слово IT girl, теперь хейтеры, да? Знакомы ли вам э, определение таких людей-негодяев, как хейтеры? Нет, незнакомые. Есть те, кто вами восхищается. Это в основном женщина, конечно. И мои мама, и бабушка, да. Безусловно. А есть, например, те, ну, например, мужчины, которые вот осуждают, или женщины, которые завидуют. Ну, в общем, люди, которые что-то про вас где-то да плохое говорят. Вы знаете, я только могу быть благодарным, этой, благодарным этим людям за то, что они э, дают понять, что нужно не стоять на месте, нужно развиваться, двигаться дальше, покорять новые вершины. Ну и можно им сказать огромное спасибо. А у вас есть какие-то обереги? У кого-то крестик, вот у меня ниточка красная, у меня как всегда на голове что-то. У меня есть крест, мой любимый христианский православный. Есть вот такое вот мое любимое кольцо О, из церкви, которое я никогда не снимаю. И на самом деле у меня есть очень прекрасный э, кулон, который мне подарила Танюша Митус правда, на день рождения очень красивый. я его тоже практически никогда не снимаю. просто сегодня его не видно, я его не одела. но вообще я в нем чаще всего. нужно верить только в себя, нужно верить в э, высшие какие-то силы и избавился от всех амулетов вот э, в один день. у меня есть, э, ну как у многих, красная красная ниточка, да, которую Татьяна привезла из Израиля. она мне сама ее завязывала, я загадывала определенные желания. я знаю, что говорят, что когда она порвется, значит Лання збулось у вас такі то є защитне емблемки. У мене хрещений батько, священик. Знаєте, найкращий оберіг це? От коли зранку ввечері приймати душ ціллю. у мене красна ниточка, Вот это и вот это. Это мне сын подарил, и это мне сын подарил. То ли у меня что-то с произношением, то ли действительно богатым и знаменитым, такие люди, как хейтеры, просто неизвестны и никогда не встречались на пути. Так что, дорогие хейтеры, можете даже не тратить свое время и не писать ни в социальных сетях, ни на стенах в подъездах никаких гадостей.